Если даже сегодня господин Путин вдруг решит уйти в монастырь, покаяться, отдаст Крым, извиниться за Донбасс, выплатит огромные какие-то миллиарды долларов репараций, да, и за самолет, и за Крым, и за все неустойки и так далее, я не думаю, что взаимоотношения украинского и российского народов будут такие же, как были раньше, до Крыма, до Донбасса, до самолета, еще в течение, я думаю, многих десятилетий, вы не поверите. И почему? Потому что, собственно, украинцы знают цену Путину, его политики, но украинцы не ожидали вот такого крымнашизма от российских граждан. Я сейчас не буду осуждать российских граждан. Знаете, когда что-то тебе приносят, ну как это, взял чужое, отдаешь свое. Понимаете, когда тебе приносят на тарелке Крым и говорят, что Крым твой, а, а потом вдруг кто-то говорит, отдайте назад Крым, так ты говоришь, ну как, ну мне же, так сказать, ну чего там, ребята, тем более Украина, мы же друзья, там. ну давайте вместе его испугнем. Понимаете, да, забрал у тебя квартиру, потом, ну давай вместе. Мне кажется, что для Украины сейчас гораздо интереснее то, что происходит, собственно, в Украине. Потому что пока была война, все были, понимаете, заняты войной, что там происходит, все были тут братья, все брали, дрались в АТО и так далее. А теперь выясняется, что в самой Украине происходят очень сложные процессы, что... Украина, как оказалось, разделена абсолютно не на север и юг, там, в смысле не на запад, какой-то бандеровский и, и прокоммунисти, она оказалась разделена на гораздо более сложные вещи, на странные множество вертикалей, какие-то махновские, псевдомахновские вооруженные какие-то формирования, которые претендуют на власть. Власть понимает свою задачу, она не должна уничтожить бренд правого сектора, к примеру, понимаете, да, то есть он должен остаться, героический орел, все-таки эти люди очень много сделали для безопасности страны, но давайте вспомним общее правило, и оно очень важное, Право на правоохранительную деятельность, я не употребляю слово право на насилие, как это пишется в политологических справочниках, все-таки имеет только государство. Бегать по стране с оружием, мне кажется, что это очень опасная вещь. Очень опасная.